Меня зовут Таня. Я с Донецкой области. Город Бахмут. Ну, война была и сильно. Но вот так, чтобы именно нас касалось, чтобы долетало до нас, такого не было. А так слышно было. Попасно, рядом же. Ну там, ну сколько, 35 километров, по-моему, до да, Попасной. Слышно, очень было слышно. Потом э -э те, что ближе э -э к этой Новолуганке, оттуда тоже сильно слышно было. А нас вот как-то в Бахмут, в стороне нас, э ну, Славянск стреляли, обстрел был большой. А нас как-то не очень было и у нас, но не очень. Но в один прекрасный момент я на кухне стояла, хлебопечку вытащила, хлеб вытрях... вытряхивать. Слышу такой гул. Думаю, боже, что ж такое случилось? И в окно. Оно как жахнуло. Пламя. А оно, оказывается, что? Грады. Градом. Кассетными, вот теми, что раз я пакету, вот такой пакет набрала осколков. Машину побила. Стекла в момент с рамой повылетали. Одно с рамой выскочило. Четыре, раз, два, три, четыре окна. Одно заложили и в кухне пятое. Ни единого стекла. В комнате гарь черная. Дышать нечем было. Вы знаете, я в шоке была. Я как-то оторопела. Потом стала выходить из этого шока. Начала трясти. А тут уже откуда, я не знаю. Может быть, кто вызвал. Может быть, сами. Не знаю. Ну, уже приехали я даже не знаю, кто, спасатели или кто, в формах, говорит мне, а ты на чердак лазила? Я говорю, да нет. Я говорю, как-то боюсь туда. А дело в том, что одна вот эта вот штука попала в бревно, балка, или как оно, что крышу держит. Она ее перебила, ее выбросила вот так, и получилось пол крыши. А то все съехало. Тут 13 февраля, дождь и замороз, ну, скользота. Я, я в шоке была. И ни, одно, ни одного стекла не было. Двойные стекла, четверка, все повылетали, и, и одна с рамой. Потом вторая упала возле калитки. Шарот этот. Один за, за кухней, тут, где я стояла на углу, возле яблони. Вторая в, тут, напротив, возле летней кухни две и возле порога. Ну, калитку выломала было, по телевидению показывали, сымали, проезжали, лежала калитка и новый забор только-только поставили металлический. Вот в таких дыромахах, вот так покручено все, вывернуто все. Я не знаю, собака чудом живая осталась. Ну и что? На следующий день... Я не могу. Вот тянет меня домой, и все. Поехали, говорю, поехали. Приезжаем туда, а там уже целая комиссия, наверное, с Вот Потом писали что-то. Ну, короче говоря, я не соображала. Я далеко была от этого. Ну, вечером же позабивали пленкой окна. Легла я спать. Ну, разве там можно заснуть? Про вот этой гаре, про вот этой вони, и, и одеяло на голове, ну, и, и, все равно холодно. Слышу в кухне, что-то как шарахнуло на пол. Аж вот так сердце сжалось. Я потихоньку встала, я уже черти что подумала. Выхожу, а оно на потолке, вот это вот промокло все, оно ж нема ничего. Вот такое вот, до дранки упало. И следующая Дальше тут же тоже упала. Ну, что делать? А хата Шевченкова. С блоков сложена, с самана. Ну, она теплая, аккуратненькая, теремок называла. В общем, с горем пополам как-то, как-то мы пережили вот эту зиму. Самолеты летали, Гудела, там такой гул на высоте самолет. Ну, наверное, вот эти бомбардировщики тяжелые. Это ошревело все, аж дрожало. Потом видно было, когда на попасной, а тут же через бугоры попасной, слышно было, очень слышно было. Обстрелы, вот эти вот все. Вот, дорогие наши братья, русский мир. Чтобы им годом в пекле гореть. Не, не было, Бог миловал. Ну, осколков везде полно было. Есть и гордины пооставались, чтоб попрожигало, мелкие вот эти вот осколки попрожигало. нож тут рвануло и напротив в окно, и Андрей, муж мой, тут только-только-только приехал с города переступил через порог, оно гахнуло, и он ну, упал вот тут возле дивана и лежал. А если стоял, бы стоял, конечно, получил бы осколки. А я не получила того, что я как-то тут в стороне была, что оно э, пошло не в эту сторону, а как на дверь. Этот газопровод был пробитый, потом соседи мои впереди, у меня третий дом. Раз, два... Четвертый дом от угла. Вот предыдущий передо мною, там на углу. Первый дом там тоже крышу побила шифер. Но там не сильно, тоже окна повылетали. Бабуня тут напротив меня тоже пострадала. Там летняя кухня тоже хорошо попала. Тут в доме тоже окна повылетали. Вот, но потом так, дальше по улице девочку убила она со школы забрала ребенка, шла домой, и, ну, не успели. А эта зараза взорвалась, и она прикрыла, ну да, ребенка накрыла собой, и получилось так, что у нее аж в желудке ключи были. Я не верила до последнего. А потом, когда начался грохот, началось, вот такое вот массовое, массовые обстрелы начались. Ну, я сидела в погребе, в своем, в домике в этом, там погреб входной, но там очень-очень холодно сыро. И я там пробыла, сейчас я скажу, месяц. То выходили, то прятались, обстрелы, вот утекаешь туда, а так выходили, и все, ну, воды не стало сразу когда-то у рыбкам дадут электроэнергии тоже нету, а жить как? ну как? ну посидела я посидела посидела посидела, тут встретила своего бывшего ну работодателя, скажем так, я подрабатывала на рынке, и он мне говорит, Таня, мы поедем под Беларусь, Коростень, а ты побудешь у нас дома. А я говорю, а почему? Это что же по-хитрому было сделано? И так интересно сказано было. Ну, мы поедем, побудем там немного, а потом приедем. Ты согласна? Ну, думаю, если там, о, вот такие страхите. Думаю, у него двухэтажный дом, входной подвал, ну, хороший, что можно спрятаться. Я говорю, это хорошо. Ну, и я там сидела пять месяцев в том подвале у него дома. А потом мне уже настохорошило все это, я уже привыкла к этому делу. Уже и не обращала внимания, а наши хлопцы стояли так, у нас так как бы пониже, и со двора мне так хорошо видно, откуда лупят по этим красавцам, колорадским освободителям. И как дадут, как дадут, но ответка, что в ответ приходит – и опять началось, и опять началось вот эти вот шорохи, опять начались вот эти вот мелкие осколки. И так получилось, что я ну, не успела заскочить. И со всех четырех в подвал. Ну, а теперь нога болит. Коленом сильно ударилась. Рукой, коленом. Уж крутое, я, я так как. и смешно, и, и страшно вспомнить сейчас. Ну, сидел, сид, сидели мы там до последнего. У него родственники, внучка. Ой, как же, что называется? М -м -м, вот тут, вот, по где Покровская. Вот, по-моему, с Покровского они сами. И их девять человек приехало. Он мне звонит. Таня, а я одна была там. Таня говорит, там моя внучка приедет, племянница приедет. Ты там им покажи, где шучу. Хорошо, хорошо. Ну, они побыли ровно месяц. А там двое деток маленьких. Одну, один больше, а другой маленький совсем. Ну, рвет хорошо. А танки шпарят каждый божий день. И туда своим ходом в три часа. А назад отстреляются. И назад же. Я таких танков вообще не видела. Вот так на него вот дула. И короткая. Ну... А ответки то куда летят? Сюда. Вот соседняя улица. Мы тут жили. Соседняя улица опять вот такая встряла, торчала. Ну, пока, вы знаете, было такое время, что можно было выскочить в магазин. Не в магазин, а в ДК хлеб взять. В магазин можно было там рядышком тоже хоть что-то скупиться. А потом банки закрылись, выехали. Аптеки закрылись, нету. Магазинов вообще никаких нету. Остались одни острова, самые дорогущие. И я, я семья, моя семья, вот, эти, вот этот вот магазин. Там тоже туда ходить надо, чтобы пенсия была 1020, не меньше. Там цены ужас. Карточка моя кончилась. В каком смысле? Просрочка. Они продлили на полгода. А что, я, я не могу не снять ничего. И отовариться не могу. Только в островах, там, где цены такие. Ну и все. Обстрелы идут, магазин то попали, разбили его, то закрытый, то вообще ничего нету. То по карточке я ничего не могу взять, потому что карточку не, не принимают. Прибегаешь на базар, встретила свою знакомую. Она говорит мне, Таня, ну там процент надо будет заплатить чтобы тебе наличку дали, а с твоей карточки перебросили. Да говорю, я согласна, ради бога. Вот так я два раза делала. А потом и эта девчонка перестала. И все, у меня денег нету. Он, хозяин, два раза передавал мне один раз 600 гривен, второй раз 300 проездом. Ну, что что-то за деньги. Ну и все. Я сажала помидоры, выращивала там же, картошку сажала, огурцы сажала. Горбузы и кабачки. Но я этим ничем не воспользовалась. Помидоры только начали зреть. И тут как началось, как началось, как началось, как началось. И племянница его, внучка, тетя Таня. Ну что мы тут будем? Давайте, поехали. Он, мама, уже договорилась. Волонтеры приедут, нас вывезут. Я раз отказалась. Звоню ему, говорю, вот так и так. Ой, боже, что я услышала в ответ, мама родная. И, и ты верни деньги те, что я тебе дал. И что и, и я только не услышала в ответ. Ради Бога, говорю, я отдам. Но тебе, говорю, там хорошо. Ты получаешь беженские, ты получаешь пенсию, ты получаешь гуманитарку. Ты... А, а я шел в подвале? Я даже, извините, пожрать не могу, сварганить. Я говорю, костер разжигаю. Ну так дрова скоро кончатся. А зимой что я буду делать? Воды нету, света нету, газа нету. «Как я буду? Как?» Ну, я на него плюнула. Сели мы. Бус проехал 10 мест. Сели мы и уехали. Саша, Александра, девочка была за рулем. Она сама водитель. Она нас прив... мчала в этот... На Днепро она нас провезла. И мы там на львовский автобус... О, автобус, поезд. Там сформировали полдевятого вечера. Ну, те, кто в Красноармейский садился, тем по три тысячи повыдавали. А те, кто приехал на Днепро, тем вообще нифига. И, и мы приехали сюда. Этот, что последний, откуда нас забирали, этот нет. Этот только витражи полетели, стекла потому что взрывная волна сильная была, и вот это вот полетели стекла, а так нет, там на совесть строено. А моя хата, я даже сейчас не знаю, есть она или нет, или горка с нее осталась, но хороший дождь, и там я когда была последний раз, перед тем, как мы уезжали, там уже на три пальца подходили стены. Так что я сейчас вообще ничего не знаю, и ни у кого спросить связи нету. подружка моя, напротив дорога, у нее два дома разбомбила, как раз посредине двора упала, и этот дом, и этот дом разбила. Тетя Оля Челикина дом раз... И, и, ворота вынесло. Потом моей подружке два дома разбила. Бабушкин, что я говорила в первом, в первый раз, когда война начиналась, хата пострадала. Сейчас нема, стерто вообще с лица земли. Летней кухни тоже нету. И вот это заходишь на улицу и смотришь. Ну ничего нету. Вот такое все. Они били по домам, по живым людям, россияне. И вот целились ракетами вот этими и из самолета а с самолета что они сделали вот такая заразуя кусек зашарашила посреди улицы там такая яма что не дай Господь в основном дома били по домам уничтожали вот эти жилые там в Бахмуте моста нету там люди на четвереньках Пробираются Железяка такая с прутиков Это я в телефоне видела Показывали И вот он на четвереньках Так не пройдешь Центр, в центре окопы сейчас э, Инфраструктура вся разбита Там ни одного дома нету Вот это, его работа Это жд техникум Техникума нету Там такое здание было Красивое Нету Горело ей все, все сгорело. Потом рынок разбили. Его родители квартиру попало. Больница, хирургия. Нету. Отремонтировано было. Он там много солдат наших было. А у нас очень же тоже хорошие есть такие, что заработать хотят. И наушничали им. А те прямиком били. Я бы гадал бы сама. Моего самого хорошего машина занимается ремонтом. Хорошее дело я хорошо делал. Попала во дворе, упала. Муж, э, э, дочка и жена успели, а его заплев. плечо на улицу. И он до утра умер. Очень много людей погибло. Очень много домов побито. Очень много. Вы знаете, что я вам хочу сказать? Туда ни одна машина не проезжает. Некак. Дорог нету. Побито все. Вот кто как может, тот так и выживает. А если раненый, сами обрабатывают, сами, сами перевязывают. Скорая никак не приедет. Они и не выезжают на вызова. Больница была. Там наши хлопцы. Бедные. Там и ноги оторваны, и руки. Ну, в общем, это ужас один. Он там напротив работал. И я иногда приходила к нему на работу. Я видела. Ой. Ужас. А чтобы... Я не видела. В такие вот учреждения, там, где солдаты были, я не видела. А так поликлиники, те работали. Ну как тоже работали. Не по несколько часов. Ну а когда началось вот это уже конкретно, тогда все закрылось. Ничего не стало. Ну а сейчас им, я видела, тоже в телефоне привозят э, солдаты. Волонтеры привозят. Продукты раздают. Ну, а в основном, в основном люди в проголодь там. Да Та, вы знаете, тоже привыкли уже. Тоже уже привыкли. Вот слышит грохот и текать в хату бегом. А ты ж малый, полтора годика. Ну тоже. Я думаю, что психика нарушена, потому что укладывают ребенка с Он так... Дюрх, дюрх, дюрх. А мне кажется, что сейчас ни одного нормального мимо. Скорее бы перемогли, скорее бы. Но этих тварей уже вагнеровцев выгнали из Бахмута. Они уже отступают. И отступают. Я б их... Вот Зеленский еще лояльный человек. Я... Вот была бы я на, на месте, Зеленская бы гадову простреливала на месте. вы сколько горя людям сделали. Освободители русского мира. Кто вас звал сюда? Освободители. Долбани. И куда не знаю куда. Не знаю. На пепелище, на загарище. Я не знаю, что я там буду работать. Я бомж.